Гранат цветет. Это уже гранатинки. Усыпан. Друзья, всем привет. Ну что хочу вам сказать. Тяжелая ночка выдалась. Значит, пробовал спать без подушки. Ну и закапался оливковым маслом. Вот у меня здесь инструменты. Закапал где-то половину. Ну вот. Столько же закапал, сколько вот и здесь. В баночке. Сколько это? Это в течение получаса капал. Получается 4 кубика в одну ноздрю, 4 кубика в другую. То есть по 2 шприца закачал. С периодичностью определенной. В течение полчаса. Заняло это полчаса. Что я вам хочу сказать? Оливковое масло щиплет. Щиплет так, что аж слезы наворачивались. Вот. Такое неприятное ощущение, да. Ну, я все равно прошел это. Капал до тех пор, пока у меня уже там все везде не было. Спал без подушки. Значит, болит шея. Вот. Ну, отходит. На что еще из примечательного? Значит, лег где-то в 3 часа ночи, чтобы все уснули. Уже в глубокий сон провалились. Вот, лег и встал где-то в 7:30, по 8. Сейчас на часах 9 часов. Вот, ну а мы с вами начинаем этот день. Меня ждет посуда, порядки навести. Тут уже потихонечку разгреб. Вот, кашка уже готова. Настаивается. Здесь уже заварил все. Чай цветочный, чебрец кипрея, лист вишни, лист малины и мята. Прям мята хорошо положил. Погнали. Вам приятного просмотра. Время час. Ровно. А это значит обед. Работа под вопросом. Потому что, первое, занимаюсь домашними делами. Ну, соответственно, домочадцами. Сам я не выспался. 4 часа мало. Кривой, как сабля. Так как обед надо чем-то кормить. Появилась идея, ну и желание. Сначала желание, потом мысли о реализации. Короче, жареной рыбки захотелось. Вот. Ну и чтобы не мотобориться туда-сюда. Это долгая все-таки песня. Пришла идея кулинария. Кулинария сильная в городе, гипермаркет. Сейчас отправляемся туда. И постараемся найти рыбку жареную, готовую. Домой приедем, взбодрим. Там гарнир приготовим. И сядем обедать. Вот. А потом, я думаю, поспать. Потому что я кривой, как сабля. Ну, так. Поехали. Представляете, хлеба сегодня свежего не будет. Я только что из пекарни. Печь сломалась, представляете? Вот бедняжки. Что к чему, да? Ну ладно. В магните купим булки чесночные. А мы их всегда берем как запасной вариант. Они достаточно сносные. Друзья, тут с
свалка. Анапское шоссе. Поворот на улицу солдатских матерей. Свалка из машин. Пробка. Ну, стоят бедняжечки на жаре. Ну, обед не только у людей, ну и машинка у меня проголодалась. Сейчас как раз вот на заправочку заскочим. Коня напоим и поедем дальше. Такое тут движение еще сумасшедшее. Ребятушки, новое пальто со старыми дырками. Короче, сейчас переводил кассирши на ее личную карту за бензин. Ну, короче, какой-то сбой у них. Так смешно. И говорит это, на карточку можешь перевести? Так, ради бога. Смешно, да? Все так красиво, чинно, благородно. Отпуск топлива прекратился. Если автомобиль полностью заправлен, нажмите на колонку кнопки «Стоп». Стоп. Короче, смотрите, я заплатил 1000. Сейчас, походу, надо будет идти доплатить. Нажмите на колонку кнопки «Стоп». До 500 уже добьем. И пойду доплачу. Все. Отпуск топлива прекратился. Если автомобиль полностью заправлен. Короче, они сами не знали. Они и не следят. Кстати, поблагодарили за честность. Также по банку онлайн Тинькофф перевел на личную карту у кассирши. Прикольно, я еще такого не видел. Вот. Ладно. Все, мы уже на районе. Вон туда переехать. Не знаю, видно, нет? Вон гипер. Тынц, серенький. ДНС и гипер. Вот. Поехали за рыбкой. Обед, ну, надеюсь, приготовили рыбешку. Дежавю, да? Только вчера были тут вечерочком. И сегодня опять. Та-дам! Боже, как хорошо. Не знаю, ну, погода радует. Кайф, кайф. Забито. Несмотря на рабочий день, да? Время. Ну, кто не был тут, покажу. С хлебного начну. Вот там вот хлебный. Каринки. Да. Завернем тут. Там вообще пекарня. Вон у них там печки стоят. Смотри. 4 число. Кстати, сегодня какое? Тынц. Тоже 4. Сейчас посмотрю в телефон, какое сегодня число. Ну нет, сегодня 5, а не за 4 число. Ну, не знаю. Все равно придется брать, наверное. Ну и вот кулинария. Мало ли не тут купишь. Да? Сейчас, мой друг. Как дела? Да ничего, потихонечку. А, вон, жареная рыба есть. Та-дам! А ты что, выходной сегодня? Нет, на обед. Ничего себе. Нет, Ну, что позвать и взять? Рафаэла, извините.
Рыбка жареная. Мойва. Пангасиус. Что это? Минтай. И камбала жареная. Сейчас Олене позвоню, узнаю, что она будет. Ключит наш выбор пал на ментай. Сырого штука говорил. А она уже ставит картошечку. Вот этот картофель можно, пожалуйста? Что только есть. Мы с Аленой недавно ели. Ну, всякое там такое. Дальше мясо. Овощи. Кашки. Ну, здесь салатики. Зелень и прочее. Ну, кайф. Очень вкусно. Очень вкусно. Да, дайте, пожалуйста, вот ментай. Выберите самые лучшие со счастьем в глазах. Самые толстые, самые большие, самые-самые. Самые толстые, самые жирные. Да, вот эту точно. И вот эту, наверное, потому что других я не вижу. 3 штучки. Насобираем. Угу. Ну или 2 вот эти, давайте 2. Ага. Быстрее это или что? А, гриль? Гриль, да, они у нас здесь делают вот как картофель, и это. Но она хоть пахнет дымком, нет? Неизвестно. Нет, кому это не пахнет. Ну, гриль. Давайте. Не буду пробовать, я лучше возьму уже, куплю. Дайте. А среднюю? Нет, наверное, вот эту, ага. Вон тут. Так точно. И побольше болгарского перца, если можно. Из соседней кадушки. Ну, это свежее, да? Всё. Да. Так болгарского перца-то положите, а вы мне ложите этот цукини. Кого еще? Болгарский перец положите, пожалуйста. О, спасибо, отлично. Угу. Такая красота. Ай-яй-яй. Значит, маринованный перец отговорили там купить в этих кадушках у них. Ну вот сюда на эту полку послали. Какой-то, говорят, маринованный перец есть, цицах. Ну вот я даже не знаю, звучит не очень, но его и нету. Зато, так что это? Чай. Ну зато есть вот такая вот халапень. Ну что, взять? Давайте возьмем, попробуем. Халапень. Ну не знаю. Конечно же, боюсь разочароваться. А прям хочется острый, прям острый. Хотя можно пойти табаско, да, соус купить. Но он после санкций в километр денег стоит. Вообще. Его и есть не захочешь. За миллион кучу денег. Ну ладно, вот это взяли. Попробуем. Вот этот дядечка, это тренер, наставник у Миши по самбо. Вот. К сожалению, мы забросили этот вопрос. Вот. К моему глубочайшему сожалению. У меня нет слов. Ну, я переживаю, конечно, по этому поводу. Ну, я бессилен, да. Я взял за руку и отвел парнишку. Ну, а там уже как хотят, как говорится. Ну, а хотят кто? Миша да мама. Алена. Ребят, так-то нужно было вот это все взять, да? Стейки.
уже готовые, да, разделанные. Ну вот возиться, конечно, такое себе. Хотя вот стейк Марфа, да? Стейк толстолобика. Бери да жарь, да? Вот. Конечно, лень, матушка. Ладно. Ну, а мы... Хочу табаско посмотреть, сколько стоит. А то я, может быть, наговорил. Угу. Табаско что-то и нету. Может, ушел вообще с полок? Не вообще. Только очнулся от спячки. Табаско. Ну да, что-то последний ценник, я помню, 300 рублей. 299 был. Что-то такое. Припоминаю. Поэтому вполне может быть его и не быть. Да. Ну, на этой полке тоже борода. Короче, остренького-то ничего и нету. Ну, видели, да? На 1000 рублей. Где там? Ну, 954. Ходил, клювом воротил. По концовке все равно взял булки. Потому что, ну, сейчас куда-то заезжать за хлебом. Уже время кучу потратил. Оно ж как обычно, за чем-нибудь нырнешь в этот супер. Ну и там потеряешься. Я думаю. Медведь пришел, кстати, он это. Участвовал. Значит, здесь праздно время не тратили. Уже готов гарнир. Ну и, короче, вот такие покупочки. Ну, еще раз повторю, да? Рыбка. Я вот не знаю, конечно, соленушка сейчас мы обсудим. Я бы, наверное, обжарил бы ее просто. Да, обжарил бы, как бы это взбодрил. Вот у нас эти, елки-моталки, пролилось. Овощи гриль. Перчишку еще заехал. Вот в Дераловке взял. Вот такое. Вот такое на пиццу готовить. Огромный пакет взял. Big size. И халапень. Ну все, что? Да, пакет сдуло. Сквозняк открыт у нас тут. Труба. Ну что, за дело. Сейчас жарить. Побежал. Ребят, ну посмотрите, что получилось. Конечно же, рыбка вся развалилась. Но есть хрустящие бачки. Вот. Ну, разваленные себе заберу. А вот с картофелем, ребят, ну, конечно, не повезло. Вообще невкусная картошка. Такое ощущение, что она подмороженная. Вот она сластит. Просто никуда не годится. Вот. Так что сейчас сюда в овощи добавлю вот укропчик порезал. Зеленушку. Да. Может быть, еще схожу за лучком, перышками, которые тоже, может, туда отправлю. Не знаю, посмотрим. Ну вот, что получается, 2:30. И мы за обеденным столом. В оконцовке что получилось? У нас сборная солянка. Да, вот картошечку. Это не шутик, с мамой приготовили. Ну вот это вот все я привез с Магнита. Очень вкуснятина. Насыпать соли. Соли сейчас сделаем. Возьми вон там. Сейчас сделаем. Так что, ребят, приятного аппетита, я за солью. Тынц. Вот такая у нас соль. Вкуснотища. Халапень одобряю, очень хорошая. Ну вот, магнитовская. Эта партия очень даже ничего. Крепенькая. Не зря. Ну, я еще овощи не попробовал, но Алена сказала, что он неплохие. Неплохие. Это гриль. Гриль с масличком. Ну, мы удобрили все это зеленушкой с огорода. Вот, поэтому... Кайф. Ну что ж, всем приятного аппетита.
В общем, такое видео получилось. В концовочке, как таковой, уже не снимал. У меня здесь уже следующий день. Ну, пару слов есть, что сказать. Значит, где-то в районе 3 лег спать и проснулся аж полседьмого вечера. Вот, выспался, сам проснулся. А, нет, меня разбудили. Но это не помешало мне восстановиться, восстановить силы. Вот. Потом остаток дня мы, конечно, возле телевизора провалялись и провели. Киношки смотрели, сериалы, вот, да жевали. Вот, поэтому настоящий выходной получился, как будто воскресенье. И чуть-чуть по суете побегал, поносился, и вот, и концовочка отоспался. Вот, поэтому снимать, конечно, это уже не стал, потому что тюленил. Поэтому как-то так. Всем пока. До новых встреч. До завтра.